Тоже кашель. Ну давайте от кашля, да, сейчас осень. Да, и напоминаю, что этот посыл будет работать в любое время, когда вы включите уже в записи, и зимой, и летом. Так, ну на счет 3. Раз, два, три. Аж жарко стало. Подключились и другие сущности, и помогли. Не только от кашля будет работать, но и от других заболеваний. Принимайте.